Я вкладываю в продвижение, а не в себя. Надеюсь, вы это понимаете. Лучше вкладывать в дело, а о своей бренной плоти потом позабыть. Я бросаю это в горнило разжига нашего контента. Я не на окупаемость работаю. Глупо думать, что моя главная цель — это грязные бумажки и деньги. Хоть 10 тысяч долларов сжечь, но если от этого возгорится пламя, я буду счастлив танцевать под этот костер. И самое главное — это та идея, за которую вы готовы отдать жизнь, и та Россия, которую вы готовы построить. Знаете, зачем я это делаю? И деньги кидать в горнило разжига нашего контента, чтобы еще больше посмотрели, чтобы еще больше увидели. И для этого я сую эти грязные бумажки в руки тех, кто может это сделать для меня, кто может увидеть мой контент, кто может купить и продать контент, кто может еще больше загореться идеей и поделиться смыслами. Когда наш стрим окупается, это все могут подтвердить на моем канале. Я говорю, перестаньте донатить, наш стрим окупился. Не надо больше донатов. На сегодня это достаточно, чтобы продолжать разжигать костер. Эти деньги нужны не мне. Эти деньги нужны нашей стране, нужны контенту, который мы продвигаем, просвещению русских людей, русской нации, которую мы создаем. Вот для чего нужны деньги. Вот куда нужно кидать деньги. Вот куда нужно бросать деньги и не жалеть, что ты их бросил на правое дело. Смогли это сделать. Пойти, чтобы наши стримы окупались, чтобы наш контент продолжался. И я на многое пойду. Мораль меня мало интересует. Ради великой цели никакая мораль не может показаться слишком высокой. У меня действительно есть большая цель, но будь проклята мораль, если она стоит у нее на пути. Времена, когда я просил на коленях и умолял, давно прошли. Время сотрет это все. Время быстро меняется. Останется то, что я произвожу на свет. Те лекции, которые важны для русской нации. Я горжусь, что я это делаю, и ни в малейшей степени не считаю себя обиженным, или я не считаю униженным себя тем, что ради этого я так поступал. Помните, что о вас останется. А то, как вы это сделать, не имеет никакого значения. Вы должны это сделать.